Я думаю, что здесь нет человека, который глубоко не сожалел бы о том, что на сегодняшний день отношения между Украиной и Россией оставляют желать лучшего и вряд ли будут лучезарными в ближайшем будущем. Скажем так, отчасти случилось это потому, что официально Россия с упорством, достойным лучшего применения, поддерживала воровскую банду Януковича, пока его не объявили в розыск, при том, что лучше было бы сказать, что жулики и воры, вы обещали не перебивать, нам не союзники, нам нужен союз со страной Украины, с украинским народом, в конце концов, нам нужно продавать нефть и газ, и мы братские народы, если угу. вы считаете, что Янукович вор, то... Это... Вы... Сейчас так ч... Запад вы тоже поддерживал но Винуковича до того момента, пока он не отказался перебив... от ассоциации. Запад э, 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 тоже э, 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 поддерживает. Ваше время в эти две минуты... Послушайте, нет. давайте время здесь буду определять я, вы, вы, Договорились. Вы, вы а не вы. Спасибо. Пожалуйста, вы, вы, вы мне дали две минуты. Пожалуйста. первое. Пожалуйста. Второе. Я хотел бы, чтобы люди вспомнили, что сувереном и источником права является народ, а не государственный аппарат каковой аппарат является наемными менеджерами на службе у народа. Это не... так... Будьте любезны, почитайте политологию Конституции. И угу. таким образом, когда власть пытается объявить себя сакральной и пытается объявить мятежником каждого, кому она не нравится, мы переходим к третьему пункту. Виктор Янукович пришел к власти законным, легитимным образом. Фокус заключается в том, что придя к власти законно, можно стать незаконным, когда ты эту власть подминаешь под себя, когда суд делается продажным, милиция делается продажной, твоя администрация делается продажной, и дума делается продажной, и тебя можно сковырнуть только противостоянием, потому что иначе ты говоришь, идите в суд. А, а суд... выборы? Сейчас, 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 а, сейчас, а, выборы. А, а выборы подтасовываются. Да, а, а, а в суде Но предыдущие тебе... Предыдущие выборы, дружечко. это были нормальные. И, и все, Но предыдущие и все выборы... Нет, сам сам последние, не... последние, последние. последние, последние дайте господину сказать. Конфикулы сейчас запомнил, сейчас запомнил, все молчат, господин Вилер говорил. Последние, последние. Здесь много говорилось о Будапештских соглашениях, ну и здесь. 1994 года, по которым в обмен на отказ от ядерного оружия Россия США, Великобритания, гарантии суверенитета, целостности Украины, сейчас требуется находить общий язык с украинским народом, с Киевом, и с Майданом, и с Харьковом, и с Харьковом, и, и с Львовом, и с Крымом, и с Ровно, для того, чтобы люди видели в России друзей и братьев, а не демагогов и воров. Потому что от этого всем только хуже. С к сожалению, время у нас неумолимо, поэтому короткий вопрос. Ваш прогноз развития событий на ситуации, ситуации в Украине и что в этой связи делает Россия. Господин Господин, пожалуйста, начнем с вас. Я очень надеюсь, что там все утрясется. Я надеюсь, что там не будет войны. Я уверен, что там не будет войны, если мы не вмешаемся и если мы прекратим тотальную ложь и тотальную антиукраинскую пропаганду по нашим каналам. Понятно. А еще если помешаются, будет... будет война. Так. Еще бы очень хотел хотел, чтобы люди на Украине, которые, простите, я говорю, на Украине, мне кажется, больше соответствуют нормам русского языка, так вот, я бы хотел, чтобы люди на Украине, которые у вас нас сейчас слышат, а их много, да, знали бы, что не все верят вот тому, что нас показывают, и что есть много людей, которые с восхищением смотрят на тех кто боролся за человеческое достоинство и...